А это стихотворение мне просто очень понравилось. Есть в нем свое очарование во все времена. Что за тяга к старинным вещам, к оборотам ушедших мгновений, словно кто-то тебе завещал не предать небылые забвенья. Погаси электрический свет, теплым воском пусть плавятся свечи, поплывем вспять течению лет в чьи-то страсти, разлуки и встречи. Во все времена светила луна, любовью любовь называлась. На смену балам плыла тишина, и снова балами взрывалась. И кто-то в ночи шептал имена. Так много веков продолжалось. Во все времена светила луна, и нам она тоже досталась. Мы откроем старинный сундук, пыль времен отряхнем из событий, и забытый таинственный звук из реки дней ушедших к нам выйти. И в камине огонь затрещал, нам поведали сказки поленья. Что за тяга к старинным вещам, к обороту ушедших мгновений?